Для обсуждения важнейших вопросов и задач местного ДСААФ на мероприятии были приглашены преподаватели ОБЖ, военные руки общеобразовательных учреждений города, а также члены общественной организации «Боевое братство». В торжественной обстановке состоялось вручение членских билетов вновь поступившим членам ДСААФ. Основными целями организации на сегодняшний день являются патриотическое воспитание подрастающего поколения и укрепление обороноспособности и национальной безопасности страны. Также на заседании прошло обсуждение организационных мероприятий. Одним из наболевших вопросов на сегодняшний день местного отделения ДОСАВ по городу Нефтекамс является это вот, э, недействующий тер, который находится на территории э, закрепленной ДОСАФа. И, соответственно, мы будем обращаться к вышестоящим инстанциям руководства города о поддержании, восстановления данного тира если мы восстановим данные те, соответственно, мы можем организовать э, дополнительные кружки по стрелковому делу, это которые немаловажно при подготовке э, юношей э, служении отечества российской армии. Вот такие приблизительные задачи из серии у нас предстоят.